Карта экстракт. Уже практически все взято. О, блять, как высоко. Блять, вот. Или стоп, сейчас посмотрим. Ну да. Мало чего от этой карты уже осталось. Мало. Вчера она на Silent Killers, кажется, была. Луна мутная. Постепенно двигаемся. Так, тут надо быть поаккуратнее, могут грохнуть. Так, ох. Вон там еще один. Так. Забрасывай-ка гранатами. Козлы не нравятся. А вот не будете. Блять. Все, пизда. Не получилось, короче. Непонятно. Вон там хрен стоит, который меня... Все, готов. Блин, надо скорее эту херню доделывать. А то, наверное, будет не успеть до Ринсуки. Что за козлы кинули, не доделав? Надо было доделать. Обычно правило хорошее. Вначале доделай, потом уходи. Тем более уж в самом конце, если в самом начале ничего не получилось, еще пооправдано. Что нахер зачем-то, за каким-то хреном что доделывать? Тратится же время на это. Так, давай-ка парализатор. Так, главное КПшку взять. Так, козлина-то какая. Давай-ка, давай-ка. Все. Вот теперь-то вам кирдык наступил. Давай, грузовики уничтожим. Все, готов. Даже добивать-то не обязательно. Или горит. Горит. Патронов тоже надо много. Черт, патронов-то тоже надо много, но вот он загорелся. Блять. Сука, со спины убил. Ну где ты, козел? Козел. О, загорелся.
Так. Ну чё, где эти грузовики-то? Ты тварь. Ну что за хуйня? Козел. Пидорас, блядь. Так. Ну-ка. Так. Ну, сейчас зачистим потихонечку. Плотный огонь должен постепенно разрешить вопрос. Так, главное посмотреть, чтобы не напорол. Так. Козел, ты, блядь. Козел. Давай-ка, давай-ка, давай-ка. Все, готово. Что надо еще делать? Давай быстро проверь. Что надо? Стоп, advancing труп, блять, атака. Пойдет атака, атака. Так, окей. Сука, сраные БТРы. БТРычи. Если нам БТРы надо ликвидировать. Если они просто мимо, так не надо. Удобно на помочь лежать, так может быть открыть. О. Давай их ликвидируем. А, все, да. Козлы, блядь. Ох, козлы-то, ох, козлы-то. Постепенно уничтожать. Блин. Какая-то яростная атака. Ну и что у них там?
Так. Готово. Все. Все формирования нейтрализованы. Там вон БТР. А карта-то уже конец. А все, не, я даже не успел ничего сделать. Все, карте конец. Сейчас бы быстрее начинать, чтобы принцухи его обойти поскорее. Джон набирает 359 очков, 67 фрагов, одна взятая капушка. 2 зарезанных. Вот такие дела.